Головним завданням енергетичної політики в контексті переходу до моделі сталого розвитку є забезпечення достатньою кількістю енергії, господарського комплексу та населення, причому виробництво енергії не повинно бути пов'язаним з шкідливими викидами в навколишнє середовище, здійснюватись на технологічному обладнанні з високим ККД. Максимально можливо застосувати поновлювані джерела енергії, шукати ці джерела всередині країни. Для забезпечення цього в Україні необхідно. Максимізувати кількість послуг, які можна отримати із заданої кількості первинної енергії у найбільш ефективний спосіб з економічної, соціальної та екологічної точок зору. Підпорядкувати довгострокову енергетичну політику вимогам сталого розвитку. Змістити акценти з енергозабезпечення на енергоспоживання з метою підвищення його ефективності. Вважати найбільш ефективною у стратегічному розумінні таку політику економічного розвитку, яка не потребує додаткових енерговитрат. Наскільки не встигає нормативна база держави за світовим прогресом? Ось в питанні енергоефективності, енергозбереження. Багато чого потрібно ще зробити ось в цьому? Не, ну, Звісно, много. І тут як можна сказати, що. База база должна быть, я же говорю, опять-таки, в бюджете деньги, должно закладываться в бюджете определенные. Но нельзя сказать, что это должно быть все за счет государства. Ничего это неправильно, потому что это в основном, собственно говоря, частный бизнес. Они должны делать. Они должны стимулировать это, да. А раз он это дело стимулирует, я говорю, призавозят, там, они там, это не такие эти. Для того, чтобы больше экспорт. Для того, чтобы... Отправлять больше продукции на экспорт, и государство же получает деньги, как говорится, и бизнес получает, платятся налоги. Поэтому тут это, и сказать, что там в целом, что весь мир делает так, каждая страна по-разному делает, каждая страна пытается стимулировать, но то, что все стимулируют, это, в этом нет сомнений. Китайцы эти, вот что они рванули? Да, они стимулировали, они, к примеру, ты завез, доказал там у них это, что новое оборудование, там специальное министерство, то-то, то-то, есть мировое, там, по производству опять, чего-то, спичек там, господи. Но ты доказал, что это действительно современное, действительно новое. Они на 10 лет освобождали от налога на прибыль, на 10 лет освобождали от э, налога на добавленную стоимость при завозе материалов. Только что ты производил и экспортировал. То есть они стимулировали экспорт во всем. И потому они вот вышли и по металлургии, и по химии. И по машиностроению, вы же видите, и автомобили, и все. То есть вначале качество не то, но а чтобы получить хорошее качество, надо все-таки производить. А если не производишь, а потом сразу делать сильное качество, так не бывает. Оно не получается. Поэтому каждая страна по-своему. Ну вот я считаю, для нас тоже нельзя там один к одному передрать у кого-то. Но то, что... Мы должны стимулировать и, и поменьше, как говорится, брать в бюджете. Мы не имеем права, но какую-то льготу давать с тем, чтобы я все-таки хотел купить новое и отправлять его на экспорт, чтобы зарабатывать, и, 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 и была прибыль для твоей фирмы, и прибыль была для, в целом для государства. Для обеспечения этого в Украине необходимо... Максимально сприяти законодавчим та адміністративним заходам розвитку нетрадиційних поновлювальних джерел енергії та способів їх використання, визначити головною енергетичною галузі України теплову електроенергетику, визнати розвиток вугільної індустрії Донбасу, Львівсько-Волинського басейну і величезних запасів бурового вугілля на правобережжі Дніпра основою енергетичного забезпечення України, порядкувати ціни і тарифи в електроенергетиці. Забезпечити скорочення витрат газу в Україні на 10 мільярдів кубометрів на рік. Створити умови для розвитку малої енергетики, в тому числі і на базі вітчизняних напрацювань. В першу чергу слід звернути увагу на розробку вітроенергетичних установок, цирконівої енергетики, рослинних джерел пального, малої гідроелектроенергетики, використання енергії сонця за допомогою сонячних колекторів, широкого впровадження в побут економних теплових насосів для обігріву у приміщень. Використання в енергетиці сільського господарства, агрегатів, основаних на спалюванні соломи. Скажіть, ви були свідком якихось таких яскравих прикладів енергоефективного виробництва ось в інших країнах? От, що ви можете на своїми очами ви бачили і да, можете сказати, що це справді mm. для українських? вот я можу привести дійсно mm. Голландію, коли вот це вот и сильно используются ветряные именно эти ветряки, ветряная энергия получения, это там все-таки ветра, там Северное море и так далее, очень много их это. Но тоже с ними разговаривал, тоже палка двух концов. Почему? То есть работает генерирующая эта установка, а вот в радиусе 100 метров даже червячка нету. То есть получается создается, да? созда... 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 значит поле э, и даже и червяк уползает. Ну это ж плохо. Я уже не говорю там какую-то мышка и так далее. То есть все оно должно быть более. Это голландцы они стараются, если ставить, значит где-то так, чтобы было э, ну, обрыв какой-то был. Вот, и они там расставляют их. Это то есть я видел и они довольно-таки успешно. Э, если взять Страны Востока, там, конечно, применение световой, именно энергия солнца, вот эти вот все, посмотришь, это в людей вообще на домах, у каждого стоит, никто не пользуется электроэнергией извне. У каждого, у каждого, у каждого, где стоит ну, дом, где он живет, я имею в виду семья, тут в том же Аване, Амане мы работали, мы очень серьезно работали в Сиордании, там, в Сираков работали. У каждого стоит, то есть, э, энергия солнца нагревает, и вода нагревает, и тут это. Это, это у каждого, то есть, э, то есть вот оно э, в целом. это, То есть, все зависит от того, какой среде. То есть, у них действительно э, солнца много, у них больше светлых дней, чем, э, как говорится, у нас, у них постоянно. То есть, понимаете, везде надо смотреть, надо рассматривать. Я говорю, мне откровенно, я говорю, программа правительства до 2015 года. По енергіїфективності енерго, ну, вона імпонірує, я треба виповняти, буде прекрасно. Хороша програма, я, по мере, написана очень хорошо, очень правильно. Виповнять треба. Ви ну, вже казали це, але ж все-таки, якщо ось висновки підвести, да, які сьогодні головні перешкоди стоять на впровадженням енергоефективних технологій ось в нашій країні? Ну, я опять повторяю. Первых... Нужна стратегия, разработана программа, что мы хотим, какие мы виды энергетики будем, в общем-то, ставить. Ну, у нас, может, вот давай солому жевать, ну давай сжигать, это, что она даст. Вопрос не в этом, надо смотреть более это. Вот он мы, вот э, Украина порядок денный, вот, который возглавляю, вот организация общественная, значит, и нам нами разработано и все. Мы считаем, что сегодня... Нравится, не нравится, но с учетом того, что в Украине запасы угля оцениваются где-то на 500-600 лет, мы считаем, что нам надо все-таки заниматься тепловой энергией, то есть переработкой угля. И да, дымит, не, ну это же надо все очищать, надо ставить фильтры, надо ставить все это. Мы считаем, что для Украины сегодня было бы правильно именно использование, причем уголь, есть и, и, здесь, и Львовская каменной область, ну, то есть везде у нас, Донецкая область, Луганская область, Днепропетровская область, Львовская область, Волынская область, то есть у нас мы на углях это, и ее надо развивать, ее надо использовать, ее это. Я же говорю, там, где ветер, там, где больше, там, например, там кто-то в Азовском море, там, где ветра постоянно там идет, это, надо смотреть и ставить там ветряки. Но опять это, это не то. Это, ну что такое ветряк? Это, ж, это не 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 только листов электроэнергии, ну, ну господи, это там 3-4 дома, ну там село какое-то там это. А вот серьезно и мы считаем и наша и наш институт устойчивого развития мы считаем, что для Украины все-таки актуальным и важным было бы развитие именно тепловой энергетики именно через именно добычу и Переработку угли это для нас очень, очень важно. Оно эффективное, оно не опасное, это ж не, не атомна энергетика, как тут мы сейчас поглядаємо. То есть тут вопрос таков. Тобто я вірно зрозумів, що для кожного місцевості потрібен конкретний підхід, Не можна якусь загальну картину намалювати по я ж говорю, на всю. возьмем Западная Украина здесь бы надо ставить мини там речки очень много их небольшие надо мини гидроэлектростанции ставить они будут работать они будут давать электроэнергию и получать там это это более актуальный вопрос для них там понимаете для нас вот те же я же больше ветряк и с учетом того что это я все-таки ну тепловая у нас у нас должна быть базовая у нас базовая, потому что Ну нельзя по-другому просто закупати газ, а потім його зжигати, а потім быть бути в долгах. ну це неправильно. Ну, скажіть як економіст, як швидко можуть ці нові технології окупитися? Опять вот, понимаете, действительно надо смотреть на окупаемость, но и надо смотреть и на безопасность, и надо смотреть на... В первую очередь надо видеть человека, надо видеть чтобы его жизненный уровень поднимался. Надо подходить. Здесь не надо все переводить вот просто на это. Я вам простой пример. Южноафриканская Республика. Мы все прекрасно знаем, чемпионат мира был по футболу там. И самая высокоразвитая страна сегодня, не только на континенте, на африканском, а в целом очень высокоразвитая. Они же ведь бензин не покупают. И нефть не покупают. Они перерабатывают уголь получают бензол, ну все компоненты, и производят бензин, и так далее. В данной ситуации бензин у них, получается, если в целом брать к, если брать европейская цена или там мировая цена там, на литр бензина, она у них почти в два раза дороже. Но это рабочие места, это независимость от, как говорится, внешних, источников и так далее, и так далее. И они литра бензина не завозят, литра нефти не завозят. Они работают на угле, перерабатывают действительно экологически чистые заводы, экологически чистые технологии. Вот, то есть не все на рубль, то есть ее на рубль можно, но тут же рабочие места. У людей есть работа, у людей есть зарплата. То есть надо этот вопрос смотреть, считать в целом, как оно для страны, по стране, насколько оно нужно. Хотя сегодня тоже сложно просто так выделиться. Оно же глобализация, оно же от мира просто так уже не отделится. Но все равно, если в вопросах энергетики можно, если я же опять повторяю, мы сидим на угле, почему у него не... И, а там где уголь, там и газ. Поэтому надо добывать, делать, работать и... Не выдумывают ничего.